полностью расслаблены, переводим внимание на свое дыхание. Начинаем плавно, медленно дышать. Можно в этот момент крутить обратный круг. Раньше мы не знали, что такое обратный круг. Эта тема появилась только в 2000, по крайней мере, в моей жизни. Но все равно это получалось здорово. Если мы знаем сейчас, можно это крутить, можно не крутить, неважно. Малые арканы сделаны таким образом, что здесь мы уже не крутим прямой или обратный круг. Ну, почти не крутим. Я расскажу потом почему. Здесь все происходит по-другому. Если большой аркан это душ, который включить нужно над собой, то малый аркан это комната, в которую нужно попасть. И вне зависимости от того, что ты сейчас в себе внутри крутишь, находясь в этой комнате, ты все равно приобретаешь нужные параметры. Но и там масса всего специфического, не такого, как в больших арканах. И вот мы представляем, что мы сидим возле костра. Начинаем включать ощущение огня. Первый показатель, который должен быть здесь, это у нас картинка в голове. Пройдя все вот эти вот штуки, которые нам помогают развивать верхний чакр, мы уже имеем определенный уровень развитого абстрактного мышления. Вот сейчас такая цивилизация, которая очень ценит людей с развитым правополушарием, абстрактным мышлением. Нас интересует картинка даже с открытыми глазами. Вы начинаете представлять, как огонь перед вами горит. Вы на него смотрите, и он потихонечку начинает становиться больше. Когда мы приближаемся к двойкам, мы говорим, что за этой дверью находится страна под названием стихия. Это. Здесь то же самое. Мы включаем представление о том, воображаем, что перед нами горит костер. И мы собираемся в него войти, мысленно в нем искупаться. То же самое это будет с морем, с облаками и с землей, с пещерой. Не успеем сегодня все 4 медитации, сделаем в следующий раз какую-то. Очень здорово, представив цвет и то, что называется заряд этого костра, то есть тепло, мы начинаем как бы дышать от него. И чувствуем, что внутри нас возникает вот этот оттиск тепла. Отголосок. И все это будет где-то там в теле. Когда нас учили дышать на манипуру чакру. Но это здесь это не обязательно. Мы говорим, просто сидишь и набираешь в себя тепло. Это всегда здорово, это всегда приятно, это всегда интересно. Поэтому люди любят там сидеть возле костра. Некоторые строят себе камины, некоторые жгут свечи. Огонь это живая стихия, особенно живой огонь. Ну, дети бегают, все одинаковые. Но кто-то один вот страшно любит жечь костры. Потому что сделан по огню. В его характере масса стихии, вот этой вот мечей. Переизбыток. Или наоборот, недобор. И он пытается, разжигая костры, делать вот это вот равновесие внутри. Добавлять в себе. Мы начинаем дышать медленно вместе с костром.
И представляем, что он становится ближе и больше. Как будто кто-то добавил туда топлива, дров. Подкинул дровишек. Становится теплее. Начинают нагреваться те части тела, которые ближе к костру. Ладошки, колени, грудь, лицо, плечи. Что там у нас есть? Мы как будто бы пододвигаемся ближе к этой стихии. И она как будто бы тоже к нам подъезжает еще. Между нами идет взаимодействие. Мы уже чувствуем, как эта стихия входит в границы нашей ауры. Мы уже чувствуем внутри своего поля присутствие этой стихии. Кинетическая энергия нашего тела увеличивается. Мы становимся более теплыми по отношению к другим объектам. И вот эта температура, она больше, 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 больше. То есть мы нагреваемся, температура нарастает. Постепенно мы начинаем видеть, чувствовать или представлять, что огонь обходит нас справа, слева, сзади, и он как будто бы берет нас в кольцо. Все наше тело снаружи охвачено пламенем, плазмой. Языки пламени достают максимально высоко, выше головы. Нам достаточно комфортно. Мы продолжаем медленно, плавно дышать. Продолжаем максимально расслабляться и впускаем огонь внутрь себя. Мало того, что он заполнил нашу энергетическую оболочку, ауру, мало того, что он окружил нас со всех сторон и подошел вплотную к физическому телу, продолжая максимально расслабляться и включаться в состояние комфорта, мы можем позволить этой физической оболочке стать более тонкой, более прозрачной, что дает возможность огню зайти внутрь нашего тела.
постепенно мы начинаем терять себя в огне. Мы это огонь, огонь это мы. Наше тело превращается в плазму, которую мы ощущаем. Как тепло, как свет, как амплитуду, как заряд, как кинетику. Происходит чистка. Огонь нас всегда чистит. Происходит устранение неких энергий, которые мешают, являясь негативными программами в сознании, в подсознании, в теле. Возникает температура, в хорошем смысле этого слова. То есть нам тепло. Тело горит, тело нагревается. В нашем теле повышается параметр стихии огня. Мы становимся более энергетичны. Это дает возможность двигаться, это дает возможность что-то делать, это дает возможность все время чувствовать себя на подъеме. Малые арканы сделаны таким образом, что из них нужно выходить точно так же, как и вошел. Это небольшие, тут существуют свои правила. Если большой аркан, как мы уже сказали, это дух, который включил, и под ним стоишь, сверху или снизу, то малый аркан — это комната, в которую ты зашел. Сделал, что нужно, и нужно выйти из этой комнаты. И сразу мы формируем себе привычку заканчивать технику точно так же, в таком же порядке, как и начали. Начиная мягко, плавно дышать дальше, мы чувствуем, как огонь выходит из нашего тела. Появляется наша физическая оболочка. Немножко другая, немножко более чистая, более светлая, обработанная стихией огня. Сзади, за спиной огня все меньше и меньше. По бокам, слева-справа, его тоже становится все меньше и меньше. Он потихоньку концентрируется впереди нас. И как вначале начинает отодвигаться. Медленные плавные вдохи, медленные плавные выдохи. Мы ощущаем, что есть наше тело, есть костер. И потихонечку мы опять разделились, отодвинулись друг от друга. Последнюю минутку сидим, смотрим на этот костер, пытаясь почувствовать внутри себя ощущения, которые, может быть, появились.